породит параллельно этих вот. Начальник, давайте начальник сам с нами управлять и разбавиться, наш принцип, вот как нему все дальше, тоже не соответствует действительности. Это оценочное субъективное э, ну, суждение. Соответственно, я бы предлагала как-то выйти за рамки э, э, вот этого формата, предложенного Алексеем, и мыслить немножко по-другому, здесь собрались совершенно другие люди. Вот я лично скажу, что я точно не как буду бы в группу исполнителей просто потому что мне надо физического, физического времени. Но я считаю, что это эффективный способ достигать целей, которые формируют ассамблеи. Потому что все формируют и никто не реализовывает. Кроме групповых задач. То, что происходит в группах, абсолютно эффективно. Потому что группы не такие большие рабочие группы. Они вырабатывают свои э, э, там, схемы, принципы и так далее, рекомендации и так далее. Это все эффективно. Но когда эти группы собираются в ассамблею, дальше это не работает. Законы коммуникации, количество людей определяет качество их работы у okay. меня а, ответ, да, ко мне был вопрос. Это все, я балерина вообще по какому-то совсем первому своему образованию, да. Вот э, я балерина, ну, балерина. Потом у меня там еще очень много всего, да, там, ну, а вот сейчас я примерно сейчас освободилась от балетных хрени всякой. Почти освободилась. вообще сейчас говорите мне, давайте мы поэкспериментируем, сейчас и вернемся в балету немножко. Ну, а что будет такой эксперимент? Вот это то же самое. Да, в... Ларисе, я э... ничего не хочу никому доказывать. Да? Вот Вова, приедет ко будет доказывать. Я не хочу ничего доказывать. Да? Я, только, я только хочу сказать, что меня это интересует исключительно как ассамблея, а не как эффективная структура достигающего результата. А какая разница между ассамблеей и эффективной структурой достигающей результата? Когда, да что то не что что встречаются люди, общаются. Может быть, что-то Нет, в это, в это не так. Ощущение. А что тогда? Тогда что-то такое, не так. Словом, ассамблея. Ну, Если ассамблея – это не то, то, то что достигает результата, тогда расскажи, что такое ассамблея. Ну, кроме того, что мы там разговариваем, общаемся, ищем. результаты. То есть ассамблея не должна достигать результата. Почему же? Ну так, а в чем Нет, не, должно. Может Может Это разные, это правда разные два модальных глаза. Может. так же, как и каждый, человек, кто там, хочет из себя, то хочет, кто-то может, кто-то не может. Здесь есть противоречие. Надо правильно оформить. Да, у меня есть я буду, Це теж uhm Просто якось задовольнити свої власні чи свої маленькі групи, власні інтереси цій структури Міністерства культури, тоді звичайно. Це мати ні в кого. Ну, я за цікаво, з тим, що я Там не единственное, это можно назвать силами, структурные изменения. структури формувати і переформувати як ми про це думаємо. І саме про такі структурні зміни мають якийсь шанс народити, якісь такі додальні структурні зміни. Тому що без цього всього ми просто повторюємо схеми, які нам вже знайомі. Та, е але але перед тим, ви казали, що ми не... это ментальные практики по разрушению, не знаю, отношения к структуре. Тут очень конкретные, очень серьезные профессиональные вещи. Просто кто-то хочет этим заниматься, а кто-то хочет по-другому. И мне кажется, что несовместимы методы воплощения вот этих всех пунктов или методы ассамблеи, по-моему, несовместимы на данный момент. Мы еще не да, ну, так, ладно, так, а, так, а в чем? В чем, я... в чем ты видишь там противоречие? В чем? Ну, так это, конкретная задача. Для, это конкретная задача. Если для кого-то это просто может воплощать, а может и не воплощать какие-то результаты, то это по-другому. Ну, я, я не понимаю, как это может быть. Я воплощать. Бы что это общая задача, а не может. Тут написано а для кого-то важнее просто высказаться, а для кого-то важнее, я не знаю, встретиться с... Алессия для кого-то важнее, не знаю, еще что-нибудь. Это общая задача, которую вы для себя э, установили, и, по-моему, они важнее и методы надо общие найти, чтобы это э, как-то происходило. Если для кого-то это просто практика, не знаю, мета, это совсем да. другой. Сейчас Лада шестилетняя, ну тут все что же, то есть он хочет сделать цикл. Да. То есть да. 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 сама наша. Работа... Вона не вирішується за один день, як скодувати цю структуру, яка може включати всі ці речі. Може не задовольнати буквально presidential... ja. кожні індивідуальні бажання, але хоча б знайти, що це ну, обще. Тобто там є шість пунктів общі, які знайшлися із кілька сотніх людей, які сюди прийшли на перші ці дні. І ми продовжуємо це робити, і ну, насправді воно не є ефективне в центрі yeah. швидкого результату. Але це не значить, що воно не може бути якийсь результат. Бо це один результат. Зараз ми там зробуємо. все, знову. Але... Ікось треба йти саме цим шляхом, тому що якщо ми покидаємо саме цей спосіб, який ми вже почали, тоді ну, ми будемо стояти в честі для міста. Та, я я, я прошу, я, я, не, я не бачу. Мне кажется, это очень важный момент, который мы трошки не нет, нет, не, я, я, не, знаю, я, я, не я не даю и я хочу можно Я не соглашусь с тем, что вы тут пришли, и не никакого И поэтому мы тут все от, не знаем, как это с я мала у, у нас в принципе побудов, И он очень активно все снимают, Знімали з самого початку першого дня армію, він працює. А ви розумієте, там є одна людина, яка викладається на сайт. Він може кожен свої кошти це викласти. Є одна людина, яка це все приходить і вона викладає все. І є загальний Велімон 13, написано дизайн, дизайнерами, і цей єдиний шапка, да? саме такий шрифт. І тільки таким шрифтом пишуть пишемо суттєві. І це об'єднує, це робить проєкт. Окремі фільми робить один спільний проєкт, який як виявляється дуже... Может только это идет, а не про те, що то, что кто-то начальник, а кто-то дурак. Я считаю, что переведение дискуссии в эту площадь, а, ну, как раз и не является проявом ассамблеи, а является проявом навязывания своими группами. Давайте будем, все-таки, мы думали всевкрытым, в открытой э, площадке. Вы хотели, можете... подождите, вы хотели что-то? Да, я хотела сказать, э, э, можете... вот, например, у меня вопрос. Зачем вести протоколы, если, например, Саша... Никому ничего не говоря, каждую, каждую встречу снимает. Все а, есть на видео. А где это а а есть? Выложено? Каждый, каждый день уже да, под... выложено. Последнее а, Последний выкладывается. Все выложено. Я он ничего, да, он ни себя никем не назначал, он просто это. Это, это также, смотри, также относится, это, есть, поверь, вот, например, если есть звуковой, под, звуковой подкаст, например, как я слушаю, чтобы я сидел что происходило на самом кое-что я запоминаю, если я что-то делаю, мне удобнее включить аудиофайл, что-то делать. Когда да, я не успеваю и быстро, то, что Лена запостила, я быстро прочитал страницу, мне нет, а Саша выложил полтора часа. И если есть три часа, у а у кого-то есть полтора часа. И я считаю, что если есть эти три, ну, как, опять же, смотрите, так организовалось. Лена делает печатный вариант, я выкладываю аудио вариант, Саша выкладывает видео вариант, да, потому что мне очень тяжело это важно. Okay, да. И все, так и ничего, и мы не и выбираем. Зачем? А, зачем? а зачем? тогда конкретно? Протокол, потому что а. Нет. Вопрос. Возвращаемся обратно. Зачем конкретно исполнители? То есть вот Саша снимает сам, а так мы будем на него рассчитывать? Смотри, смотри, потому что, опять же, возвращаясь, потому что Саша, несколько подойдет. человек также выявили инициативу озвучили, что есть мертвые вопросы, которые вообще не сдвигаются с места. Правильно я понял или нет? Абсолютно правильно. Я, э, есть Абсолютно. законы, да, законы ассамблеи, которые мы не имеем права трогать. тем не менее, нарушать. Да? принципы, хорошо, не законы, принципы. Но, как и в любой закон, любой принцип, он может дополняться. Не правиться, дополняться. И вот элементарно Учитывая практику, что вот даже с этими же руками. Но я предлагаю внести правку, что если тебе, спикеру, который говорит, кто-то последующий задает горячий вопрос, который уже через 2-5 и 5 минут будет вообще не актуален, это надо выяснить сейчас. И человек имеет задать право этот вопрос. Это тоже очень важно. Это дискуссия и это конструктивный результат. У нас с этим как бы, тоже есть проблемы. Такая элементарная правка. То же самое можно в принципе Ассамблеи внести в какие-то определенные правки, которые от нас сейчас реформы требуют ну, актуальность того, что нам необходимо. Не противоречит... Которые Но... не противоречат принципам. А там написано не а мы говорим, а Да ну... Группа хотите, Просто это может быть, а, грубо говоря, группа копирайтеров в <свят> Министерстве культуры. <свят> вот ну почему? Вот не представлен копирайтеров в Министерстве культуры. Это сейчас одна из самых важных <свят> профессий <свят> творческих. <свят> Но это реформа, реформа. Вот мы хотим продвигать копирайт. В чем проблема? Я считаю, что все складывал Богачев в культурных процессах. Богачев, начиная от организации усиляких заходов, завершающих там написание пресс-релизов, про будь-якого там. Важлива да? складова. Неймобирна важлива. У нас нема культуры, которая в Украине. Давайте створим А, а, це я це ми з вами створюємо групу копірайтів проєкту. Є питання? Не думаю, Немає питань. Ми хочемо проєктуватися. Це дуже схоже на те, як ми читаємо закони. так? Добре, значить, це слово можна протрактувати отак. ще. його так. Ні, просто треба знаходити компроміси, будь ласка. Абсолютно правильно. А вот результативность их практически, ну, не знаю, не особо это заметно. Да, а, можно ли обговорювать? Вопрос в том, что если есть... результат, должен быть процесс. Если есть результат, должен быть некий, некая модель оценки, да, реальность. То есть как мы узнаем, что мы достигли вот этого? То есть нужно поставить некую цель, задачу, шаги ее достижения и процесс этого, ну, этого достижения. Ну, это есть? Если это, хочешь, да, есть. Да. Бери, ставь и делай. Уже... Ну, да, там, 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 давайте мы перенесем. Я хотела сказать, что в поиске начальника и какого-то вертикали, как вы говорите, можно дойти до полного абсурда. Почему-то есть вот модератор, который своим личным решением говорит, кто сейчас говорит.